Продажна твоя душонка, що головне у А? Ні не взятки, ні не зірки. Головне це творче натхнення, велике мистецтво, незалежність і ніякої реклами. Оягалі! Сьогодні в плюграмі. Фінансова трагедія, требувательний спонсор», нові пригоди Шерлока Холмса та доктора Ватсона, Пріпожежі дзвоніть 01, новини від Шандоровича і трагічний хеппі-єнд». Починаємо нараду. Ой, ой, щось у мене так голова болить, тут коїли, тут тріпається, ноги жме. ой, і що в мене так ноги жме, ой. Так ось. Закурюйте. Ви знаєте, так це болить. Бо ви всі винуваті. і вам зараз стане стидно за те, що я наробив. Тому що ви не прослідили, ви не проконтролювали хлюлі. О! Що в мене заплітається язик? Що в мене, що в мене заплітається язик? О, так я ж ще вірші складати, а утром прокинувся, бачив, треба шляпу міняти. Бо прокинувся голова квадратна. Ну, це була прелюдія. Зараз буде комедія. На! Трапилось щастя. Нам дали гроші на рекламу. Вони давали гроші ще. Тисячі вісімсот тисячі дев'ятсот бурижились, бурижились, хами, підяє. Давно треба було дати. І тільки вчора, тільки вчора вони взяли і дали мені гроші у руки. О, а вчора були зелені. <ріст> ви ж нічого не робили, ви же спали, а я ходив. І лобом думав, як би цими грошима розпорядитися і роздути з нашого шоу щось таке нетленне. Я ходив по дому, думав, думав, потім на вулиці думав, потім трошки подумав у таксі і до ранку думав у рулетку. Я вже знав тепер жити. особливо тепер, коли я всі ці гроші. Продумав. Ви всі винувати! Та вас не було рядом, а? Почому ви не сказали, що не треба ставити на чорне? Ви що не знаєте, що я дальтонік? А? Тому ви винувати є? Чого тебе не було рядом, я ж один пити стільки не можу? А на ви дали мені ці гроші, а? Хто мені дав ці гроші? а? Хто підав? Підав, хто із вас дав мені ці гроші. А я же творча натура, я все життя в нищеті, о, да в голоді! Я же после работы хожу по электричкам. Эй, люди добрые, помогите, ради бога. Мы с сестренкой были в доме. Эй, депутату сельрады поможем. Думайте так, это просто. А? Життя-то кольоровое. А я ж э, слепый дальтоник. Инвалид. Творчої натуры. Больно. А! Раптом! Хоп! Гроши! И моя тендитна творча натура надломилась, гуснула, тріснула и гепнулась. А, а гроши гавнули. И вы виноватые! Вы еще ответите перед лицом истории, и будет кров. І тільки кров'ю змоє цей позор. Це я вам точно обіцяю. І Якщо сьогодні не вийдеться клята реклама, за яку нам заплатили ці шалені гроші. <рес> <рес> а, а Не такий вже й шаленій, тільки до ранку вистачило. Так собі, грошенятка, не було ніяких грошей. Це я пошуткував. Так що грошей не буде, а реклама буде. І шоу вип'ятно в ефір благотворнее шоу спонсора «Холодильник Сєвєр. А якщо хтось хоче запитати, а чому я раніше про це не говорив, то у мене є аргумент. Бац! Ну, нема кому спрашувати. Один, два, три, пять, поехали! А, а, стой, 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 и ничего не робити. Баби нема, спонсора тієї дури нема. Я уже здесь. Сам дура. А я вас сразу не заметил. <рис Challenger> а я думал, не дай Бог, вы не пришли, бо... Вас... Машинка переехала. <рис> Давай, хе хе давайте давай, давай. Э, я думал, может не дай бог, вы упали, да? Мою тонкую шейку сломали, ха я думал, что не дай бог, кто-то подошел да помог. Помог и взвизнул. Не, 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 ну шо вы, ну шо ну шо Может, вам не требуется реклама? А? Ну, ну, не ходите не надо. Нанять нет, не, нет, сюда не надо. Проводите тетю и про До свидания. До свидания, наш ласковый спонсор. Excelada, ай, дура. Где реклама? Ай, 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 невгомонная душа прямо. Зирка большого шоу-бизнеса. А, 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 Что меня обещает? Это а, а, я а, согласен, согласен. А, а, я согласен, согласен. Я женюсь на вас. А реклама? А, а реклама уже а <свят> была? Была, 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 была. Где? Где, где? Где? На бороде. О! <свят> Запускаем шоу, поехали! Добрый вечер, начинаем шоу до Чули, була друга реклама. Записуйте, записуйте, була друга реклама. А, да. Ну, Він вже сказав, добрий вечір. А ввечері знаєте, як холодно, як на сівері, що є сівер, Це наш клятвий э, добрий холодильник, щоб він. Шла... <плес> Був здоровенький! Сьогодні у нас буде багато цікавого. Ну, по-перше, буде серіал про Шерлока Холмса і його другу доктора Сєвіра, е, тобто холодильника Ватсона, <ріхи> Які борються з професором Моріалті, який гад і потвора і їсть стухлу рибу, тому що в нього нема холодильника. Сєвір. А Шерлок Холмс, як порядна людина, спить на каміні, тому що в нього вся хата заставлена холодильниками север. час? А, десять часов. А почему наши часы пробили только один раз? А вы хотите, чтобы они пробили еще и ноль? С возрастом у Шерлока Холмса стал появляться склероз. Интересно, заразно это или нет? Что, все загадка? Интересно, как его зовут? А вспомнил? А что я вспомнил? Может, ему зубы болят? Надо будет вырвать. Надо будет ему зубы заговорить. Тогда он проболтается. Интересно, у него есть зубы. А вы знаете, что я... Графома! Ух ты! Да, я по почерку могу определить э, любой характер человека. Так сказать, внутреннее его состояние. Вот, вот возьмите и напишите что угодно. Например, свою фамилию. Я сразу по почерку определю ваш характер. Это удивительно, Холм! Так вот, мистер Коняк! Коня, пол царства за коня. Что это вы за гадость написали, а? Ну вы же сами сказали написать что угодно. Да, безопасностный у вас характер безопатостный. И душонка у вас гадостная. А я не графома. Уже. Он съел на что-то крутит. Надо спросить у него напрямую. И дать ему еще покрутить. И что это я кручу взять и спросить фамилию? Нет, я еще немножко покручу. А вы знаете, что я самый популярный в мире Филотелист. Ух ты! Да! А у вас нет случайно конвертика, завалявшегося там с адресом и фамилией. Есть, есть. Дайте, дайте. Я хочу марочку посмотреть. Спасибо, спасибо, дорогой мистер Синчхольхонбень. Это я не сечку А тут так написано. А это, так это письмо моему соседу. Мне его по ошибке занесли. Я все хочу передать. Но он умер 10 лет назад. Я боюсь, вам придется сделать то же самое, чтобы передать ему это письмо. Может, его вообще никак не зовут? Точно. Я же его не звал. Он сам пришел. Прекрасно я пришел. Подхватишь заразу какую-нибудь и свою фамилию забудешь. <сыл move> Ой, скука какая! Скучно, oh, да. А вы знаете, я люблю со скуки что-нибудь почитать. Например, паспорт. Ой, слушайте, у вас не случайно паспорт почитать? Нет, Спас... пожалуйста! Ай, спасибо! <с my dad> Эй, люблю паспорт почитать! Всегда <sharp> что-то интересное узнаешь? Да. Не правда ли, да. миссис Хаппорт? Женщина! А это? Нет, это просто миссис Хадсон дала мне свой паспорт поносить. У нее, видите ли, испортился карман. А кто такая миссис Хадсон? Никогда его таким не видел. Может он с ума сошел? Напрасно я здесь сижу. Может он меня еще и укусит? Где-то я его видел. А, вспомнил! Он же сидит напротив меня. Я думал, что я с ума сошел. Ну что, укусить его, что ли? Нет, Рубриэл! Да. Знаете, что я с тобой лучше в мире гипнотизер? Да, ух ты! Да, я могу вас загипнотизировать, да. и вы забудете свою фамилию! А, а нет! А, нет, не верите! Я Смотрите так. с этим лекарственным да, предметом! Айн! Свай! Драй! Дир! Дир! Как ваша фамилия? Забыл. А ваша, Холм? С того дня склероз навсегда покинул автора дедуктивного метода. Его место занял маразм. А його на сівері живе. Пишите, одна косміна реклама. Продовжаємо шоу, нічого не спочилося. Я нагадую, що наш спонсор це «Север». Сєвір. А зараз будуть новини від Шамдоровича, а головна новина, те, що цей холодильник хоче витиснути мене з екрану. Але це неправильно. Бо я популярний в цьому шоу. финансовые новости. Паника на токийской бирже. Доллар растет, рубль падает, марка подпрыгивает. И только холодильник «Север» стоит, как вкопанный. Их нравы. Вчера в Англии одного Олда прямо в парламенте арестовали за клевету. Он заявил, что у него сломался холодильник «Север». Какой негодяй! А теперь о погоде. <свистит> Завтра будут свистеть птички, будут красные круги, серебряные звездочки, фиолетовое счастье, то есть полное северное сияние. А чулы была косвенная реклама. Итого 10. Давайте 10 пишем. 5. 9. Пять! И пять, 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 пять с половиной, И две косвины! Давай, давай, продолжаем, все нормально! Ай, доктор, помогите! Профессор! Боже мой! Спасибо! Я прошу вас, пожалуйста, вы знаете, у меня полное впечатление, что меня преследует холодильник «Север». С точки зрения науки, это совершенно невозможно. Это ваши эротические фантазии. Я так думаю, это сублимация вашей сексуальной ориентации на север. сказал! А ты жива, умри! <звы> И за вас человек умер! Объявляю минуту молчания! А вы знаете, сколько минута кошты? О, две рекламы! <звы> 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 Рекламная пауза! запомните детки морозить напитки а также на едки так, эти все благотворительный шум начинает меня беспокоить что то маловато рекламы? Как то маловато? У нас везде реклама. О, смотрите, вот там реклама. И вот там, и вот там, и вот там, и вот там, и вот там. – Ах, ну і не вистачає! – Ах, На чому наша Северна Одиссея заканчується? О, о, є, 15-та є. Ой, не маюсь, 16-ти не вистачає! Часу немає, я замерз! Що робити? Я не знаю! А, придумав! Я, напевно, застрілюся. Что, промахнулся? Что это такое? Что это? А, победа! А, устная реклама! С 16 прошли в експлорер через Северный полюс. А без фунта никто не балльчик будет. благотворительное шоу имени холодильника Север. Гимнастер! А, ты прорубить нам должны! Да